вторую, которая приехала, и он, вот здесь стоял мой сын, машина, вот здесь стояла вторая машина, они стояли рядом. Когда вот этот машин, микроавтобус выезжает дальним светом, ослепливает эти две машины, Валентин садится в машину, чтобы отогнать, он говорит, может сосед едет, я говорю, отогнал. Они подъезжают, начинают расстреливать именно ту машину, в которой сидели разведчики и мой сын. То есть, когда наши нашли ребята Кордовцев, у него был включен телефон, он с кем-то разговаривал по телефону. И телефон, видно, кинул, включенный в карман. То есть всю информацию, которая проходила дальше, они слышали. Вот. И они поняли, что бесполезно, и зато был расстрелян этот вот, не той автомобиль, не водитель, который лежал на этом самом, Потому что он все равно ничего не видел. Он как прижался к земле, выстрелил пошли. Он ничего не, не мог сказать. Вот. То есть их надо было... Хотя говорят, что майор вот этот был убит возле машины. Он не был убит возле машины. Да, он был вдалеке. Он был. Там есть такие, которые видели это все. Ну, понимаете, как у нас, получается, боятся люди. Говорит, как только прозвучали первые выстрелы, в соседние дома, вели, в которых стояли камеры, сразу снимали все видеокамеры. Вот. Мы провели э, со, с метро Лесная до Княжища все, которые находятся на ну, заправках, мы проверяли, во сколько машина какая проехала в сторону княжища. Мы заходим в этот э, княжеский двор, где сидели, отдыхали в Она говорит, вы что хотите узнать? Я говорю, я хочу просто, говорю, не для протокола, я хочу узнать, сидели ли сидели, сидели. Ребята сидели или пили пиво. Я говорю, а вы знаете, кто они, кто, Нет, я говорю, я их не знаю, они были похожи ваш, сын же был в бронежилете, да, я да. ну, получается, Прос... вот, по... получается вот смотрите, как он сидел, руки у него были на, на руле, то есть пошла пуля, пошли так вот, то есть вот этих три пальца у него нету, то есть как есть, но они разбиты, под... и пошла сейчас левая сторона, и под бронежилет. <звы> Его расстрелял уже в машине. О, в машине его расстреляли. Так с машины его никто не вытаскивал. Когда уже приехали э, начальство с водослой, его вытаскивали с машины. есть эти кортицы его закупили, посадили в машине? Нет. Смотрите. Я, смотрите я, потому что виз зашел вот а там, да. Вот когда вот, вот, вот э... когда они нашли вот здесь двоих разведчиков, так, когда так, проехала трогупа, они посадили этих двоих разведчиков сзади. А сами сели, Женя и Сережа сели в машину, как они старшие группы. И у них автоматы. А в остальных там пистолеты они приятные шучать, Вот. Вот тогда они подъехали и стали расследовать именно эту машину. Сережа сидел за рулем. Хотя за рулем он никогда не сидел. Он, сколько, он сам любитель ходить. А это получилось, что он сел, потому что он там начал допрашивать. Потому что приехал представитель с районного, то есть, да, с района этот сам, ответственный. Вот они там, те пошли смотреть следы, а Сережа начал. И в этот момент начали. Почему вот не стреляли? Ну, как можно стрелять, когда там такой огонь шел. там, зачем потом уже после убийства вообще кидали? Чумовую. Зачем? А родичи инших загибших до вас приедутся? Нет. Почему вот так? Стало а, еще такие вы на а, а, а никто не хочет. Почему? Ну вот э, эти курты вы наняли адвокат. Адвокат замолчал. Ну вы знаете, как у нас, если сказали, молчать, значит молчать. А мне терять нечего. Чего я буду молчать? Я езжу, вот, приезжаю в княжище, встречаюсь с жителями. С этого дома хорошо соседы рассказывают. Мне много рассказывают, потому что нашего Сережа много знает. И молодежь сказала, если до первого числа мы не узнаем хорошую информацию, значит кордовцы будут по одному лежать от Генпрокуратуры до МВД Украины. То есть начинается уничтожение кордовцев. А Бр... можно показать еще, вот вы сказали, еще одного, вы речи показывали там. Да. И скажите, пожалуйста, про это. Вот того, кого нашли и это... приховывают. Его вывезли в багажник машины. То есть, если ту микроавтобус с двумя погибшими остановили охранники, там, если вы видели картину, там есть они, один лежит на заднем, сзади один на этом, а одного забрала скорая, то этого вывезли на легковом автомобиле, привезли в Бровары. Когда мы пришли первый раз в Бровары на